Направляет дело на новое рассмотрение в тот же суд. Начинается второй процесс, продолжается год. Его слушает судья Колов Роман, который раньше работал в СССР. И он сразу сказал: я за зарабатываю, блядь, знаю, как облубленного. Это мошенник, блядь, все белыми нитками шито, все, Это Вся эта расписка, блядь, вонючая, блядь, которая. На ней нет ни паспортных данных, ни свидетелей, просто бумажка, знаешь, за которой, если бы кто-то пришел другой, ее просто выгнали, заверди нафиг. Вот. Значит, год продолжается, он выносит оправдательный приговор. В связи с отсутствием доказательств вины. Апелляция его утверждает. Идет оно, прокуратура подает на касацию, касаться отменяет приговор и направляет на новое рассмотрение в тот же суд. В связи с тем, что не проведена экспертиза расписки этой. Начинается третий процесс. Длится год. Отправляют, по моему ходатайству, отправляем эту бумажку в институт Бакариуса, Институт судебных экспертиз в Харькове. Значит, заключение эксперта такое. Вот все вопросы, которые были заданы, есть ли там следы подчисток, допечаток и так далее. На все вопросы ответ такой. Не представляется возможным определить. То есть фактически, ну как бы, экспертиза не дает ни туда, ни сюда, потому что а все сомнения трактуются в пользу обвиняемых. Кроме того, там есть такой текст в этом заключении несмотря на то, что следов допечатки текста не обнаружено это не говорит о том что допечатка не производилась и описывается что опытным путем установлено что если тот же картридж, тот же принтер те же чернила два раза его пропустил то есть бил то определить это невозможно просто. вот такой ответ судья принимает его короче, выносит второй оправдательный приговор. Это уже второй по счету. Тут его прокуратура опять подает на апелляцию. Короче, они тут начали суетиться. Скиданов тогда, бывший зампрокурора, это друг его Горбачева, крыша его. Они давят на судью, и суд опять его отменяет, и опять на новое рассмотрение. Это уже четвертый раз. Назначено было заседание на июнь 2014 года, а в конце мая 2014 мы следом уехали на фронт. Вот год пока меня не было, они продолжали этот суд, встречались там меня, искали, в розы подавали. я посылал им документы с Нацгвардии отсюда, что я служу. В общем, дождались они пока, я тут, когда был в отпуске. У меня инфаркт, там операция на сердце. Короче, я, меня демобилизовали по здоровью. И когда я уже как бы дома, приезжают менты, говорят, ну там же суд идет, ну иди разбирайся.